Всем доброе утро, ребята. Сейчас был дождь. Вот такая вот сырость. Вот тут вот. Дождь, была гроза, причем днем. Ой, утром. Сейчас мы уже собираемся на завтрак. Выглянуло солнышко. Я сегодня в платье и в своих тапочках. У нас причем весь балкон вообще в дожде, все в сырости, в том числе и стол. Мой браслет остался тут, тоже в сырости. Пакет в сырости и стулья в сырости. Вот этот соус пока надо. Все, ребят, мы сели покушать. Мне кажется, всем там интересно. Кто с нами кушает, всем приятного аппетита. Ребят, сходили мы на море, море закрыто. Я купила себе чупа-чупс. Он со вкусом мороженого. Вкусненький. Идем уже жарко, конечно, дождь еще нет. Море закрыто из-за того, что какой-то ураган. Ребят, все, мы уже дома. Мы дома уже, наверное, где-то минут 10 уже дома мы сидим. Представляете, ребят, мы уходили в 9, время уже 3 часа. Так вот, мы успели и покушать, и искупаться в бассейне. И я камеру забыла дома. Ну, ладно. Кстати, в бассейне водичка такая холодненькая. Я поняла то, что как-то за ночь она охладилась. Вчера была, вот мы вчера как бы где-то к вечеру ходили, она была теплая. А сейчас она стала очень холодной. Я еще даже не переоделась, не посушила голову, не расплелась. Ой, я вообще еще ничего не сделала. Даже чай не попила еще. У нас вот дома реально вообще, кроме сладкого, ничего нету. Потому что мы не любим дома есть. Мы любим как бы сходить в кафе, ну в отеле. У нас всегда почти шведский стол. Так что у нас всегда полно сладостей. Я вот сходила, купила себе шоколадку с чаем, буду пить. Она просто гигантская. Мне даже не так показать. Вот она. Ну тут она просто очень гигантская. Я сейчас буду сначала переодеваться. Одевать я буду свой топик и шорты. Может, повязку еще надену, потом мне нужно расплестись еще. Блин, расческу я там забыла. Ну ладно, тогда буду пока что не расчесанной. Ну, буду не расчесанной. Ладно, ребят, я буду переодеваться, когда переоденусь. Попью чаек. А там уже посмотрим. Ой, кто-то звонит, надо посмотреть. Звонит бабушка. Наконец-то я уже переодета. Вот. Я переодета. Кроме вот этого кулечка, я вообще пока что не могу. Я пока что не сняла кулечек этот, только переоделась, потому что я не хочу феном сушить пока что лет. Сейчас я пью чаечек. Чаечек будем пить, залу гелем и будем пить чаечек. Чаечек, водичка, погодка. Я с лейкопластырем. Круто вообще. Уже как-то солнце ушло. Температура воздуха хорошая. Ветерок легкий. Детей также уже чуть меньше, ребята. В бассейне тоже народ меньше. Я ходила, там вообще не пройти, не проехать было. Ну, а сейчас там народу уже уходит. Наверное, найти сейчас. Ну, остальные пока что не уходят. Почему, не знаю. Ну, тут очень мало народу сегодня что-то. Почему? Не знаю, может, на море все. Хотя море закрыли, за что мы ходили. Просто так сходили. Будем Гелю звать пить чай. Гель, пошли попьем чаечку. Я там киткат покупала. Киткат, кстати, большой. Будь здоров. Все, ребята, пьем мы чаечек.
ты расчихалась? Аллергия что пошла на что? У тебя вроде не было аллергии никогда в жизни. На деле не было аллергии никогда. Гелио, что с тобой? Ребят, что с Гиги? Что с тобой? Да, всем нравится. Ну да. Надо Так вот, ударить. ребят, мы пьем чаечек. Все, кто с нами пьет, приятного чаепития. А я зашла в свой сторис. Гель тоже в своем сторисе. Гель, открывай шоколадку. Открой. Смотрите, ребята. Трио шоколадку будем делать. Водичку не хочешь? Нет. Ну, конечно, чаю, водичку. Что я вообще говорю? Как хорошо сидишь на балконе, а камера у меня что-то вообще разошлась. Ребят, попили мы чай. Сейчас я хочу посмотреть фильм какой-нибудь. Не знаю, сейчас загуглим. Так, стоп. Ну, у меня есть тут предположение, какой фильм посмотреть, только я еще думаю, что из этих посмотреть. Может, я сейчас веду, какой фильм посмотреть. Там не выдаст. А так буду смотреть фильм. Блин, что такое? Вот. Буду смотреть фильм. Дальше я хочу поиграть. Мы с Гелей хотим поиграть в кое-что интересное. Мы вам расскажем. Только, наверное, неизвестно. Сегодня, завтра, вообще послезавтра. Ну, это мы еще подумаем, будем ли мы вообще играть в эту игру. Так, вообще я очень хочу поиграть в эту игру. Так. Что это такое? Завис. Или же мы с Гелей и смотрим «Универ. Общага». Я смотрела на телефоне, но потом посмотрела, мне не понравился фильм, и я смотрю теперь по телевизору. Сейчас реклама. Рекламная пауза. Гель, ты куда путь принесла? Да, Гель путь принесла. А я лежу, смотрю фильм. Какие люди? Мы завтра, последний день, послезавтра в 2 часа мы вылетаем. Безалкогольный. Мы не спеша выдерживаем на буковых строчках, чтобы не получить беда. такой чистый и мягкий вкус. Честно, беда. Ожидание. Смотрим. Гель, не более, пожалуйста. Смотрим мы фильм. Ну, пока что реклама. Ну, я не знаю, это что, фильм, комедия. Ну, честно, комедия какая-то. Универ. А что это высветилось? Вот, ребята. Очень интересный фильм. Ключевое слово. Что-то... А ты на ок нажми. Сейчас. На ок. Ребят, у меня в лейкопласте нога. Я об камень поранила. И палец. ТНТ включи. И смотрим. Что-то тихо. Ребят, решили мы выйти прогуляться. Так, моя селфи-палка тут. На улице солнышко. И моя селфи-палка. Вот мы купили еще мармеладки. Заходим в магазин. Ходим, интересное, смотрим для бабушки, сувениры вообще для всех. Так. Зашли сюда, ничего нету. Идем дальше. Топ. А здесь? Так, ищем подходящий магазин. Давайте сюда зайдем.
Тоже. Мам, это прикольно, прикольно. Нам тут надо как-то тоже, чтобы все. Идем дальше. Купили сок. Пил сок и иду выбирать сувениры. Ходим, смотрим, что с камерой. А, вот все. Ходим, смотрим. Шорты классные. Угу. Мне не нравится это самое. Ну, вот честно, вот как бы ты не говорил, вот это. Кому-то не нравится, кому-то нравится. А мне нравится. Зашли, посмотрели мороженое. Я хочу вон ту Орео шоколадное, что ли, вот это, ребята. Тут ходит. Вот это хочу. Интересненькое, вот это вкусненькое, наверное, с шоколадкой. А это, наверное, какой-то, вот эти, я не знаю, даже это точно вообще мороженое, может, это вообще какой-то смузи. А смузи? Не знаю. А вот мороженое, вот это все можно есть? Идем, оказалось, это мороженое. Да, хорошо. Да, вот туда пошлите. Думали, мы это смузи, а оказалось, это мороженое. Переходим мы на эту сторону. Ребят, вот мы выбираем мне значок. Как вы думаете, какой мне купить? Мне понравился вот этот вот Инстаграм, вот беленький. И лайка я что-то не вижу. Ютуб бы еще бы хотела бы. Смотрим браслетик. Так, я не то, у, т, с, а, вот р. Смотрим все. Вот тарелочки, часы, я не знаю. Вот посмотрели. Какая-то статуэтка. Подарок, смотрим на стойки. А вот эти кружечки какую цену? Кружечки интересненькие. Мы идем дальше. Мы дойдем до Сириуса. Без разницы, Вот. или нет? Вот кружки выбрали. Купили кружку любимой бабушки. Еще зашли в магазин. Так, что тут у нас? Вот мы взяли Тани. Да, конечно. Взяли доску. Ходим еще, смотрим, какие кружки. А мы наподобие такого взяли. Такую кружку, только мы взяли бабушки такую, типа такой кружки. Не знаю, ходим, смотрим. Смотрим мимимишные всякие книжечки. Ой, а сколько вот эти браслетики такие стоят? Это Вау, смотри. Ну, смотрим, мы ищем козерог. Вот, выбрали мы. Взяли мы только доску. Зашли мы еще в один магазин. Эти 3 штуки, которые по 100, за 150. Вот возьмем. по 50% скидка. Там. Радиоприемники. Вадим, привет. А я его привет, а ты по-моему забыл. Смотрите, как жонглируют ребята. Я потерялся, как же подойти и что сказать? Ведь ты меня с собой знаешь. Ты меня понимаешь. Нет, а если мы встанем, и когда вот эти белые барашки, вот смотри, Ника, вот смотри, вот когда вот так вот. Ребята, я иду около моря. Море закрыто. Вот так вот оградили вообще все море. Там люди фоткаются. Тут большие просто волны, людей сносит. Люди с детьми гуляют. Надеюсь, завтра будет открыто море. Приближаемся к слаймам. Там мастер-классы. Зашли мы еще в один магазин. Сейчас он развернется. Очень хорошо. Так. Давайте.
Ой, по 800 продала. Ну ты чё, мама, а что ты пусть такие минуты для умывания? Я думал, что-то там более такой самый. Ну все, смотри, ходи. Мешок набирается уже. Да. Не пьет. Еще один сувенир. Ой, я обожаю вот эти сувенирчики. Все такое милое. Смотри, как. Ребят, как шедевр остается. Смотри, какие футболки. Смотрите, ребята, как тут интересно. У нас-то такого нет. У нас на каждом заведении всякие там парикмахер, а тут рынки, все такое. Какой большой замок. Смотрим. Ребят, мы зашли перекусить. Возможно, сейчас тут что-нибудь найдем. Я хочу роллы. Я, ребят, хочу роллы. Но тут нет роллов. Хотим измерить силу. Мама, куда кидать-то? Вот сюда? Кидаем. Отходим далеко. И мерим силу. Мерим силу. 822. Так, ребят, сейчас я буду. Oh, sorry, baby. Put the money in. Thank you. Let's get ready to play. А те, кто занимается этим, те вкладываются, понимаешь? Идем за роллами. Куда-то вот здесь вот где-то есть такой, где роллы продают заказы. Мы заказывали ход, там 16 штук, очень вкусные. Они запеченные, очень вкусненькие. Ребят, мы сейчас будем кушать. Ребят, мы сейчас будем... Ой, ты уже открываешь. Мы сейчас будем кушать. Я не думаю, что в такое время вы тоже кушаете. Но я все равно говорю всем приятного аппетита, кто с нами кушает. Ну, я с вами на сегодня прощаюсь. Всем пока-пока. До новых встреч!